Владимирович, добрый день вам. Здравствуйте. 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 Э, как вам вообще? Я, кстати, все подписчики замечают, Ой. что вы всегда в пиджаке на солидно выглядите. Ну как. Да ну ладно. как э, настоящий, ну как вы похожи на какого-то дипломата, типа как в посольстве работаете. Э, какие у вас отношения с Ирой в криминальном мире? Она известна как Бабур. Бабур. Бабур а это же, Бабур. Чего ты что ты Я знаю, что Бабуин. Да, Бабуин. А, да, а какие бабуин. у вас отношения с Ирой? Вы что, расписываться будете, жениться, что там это? Потому что там планы меняются постоянно? Постоянно что меняется, я Шо, не знаю, Какие что у вас отношения? Было. Я смотрю, вы поправились? Да. Немного, да, да. лучше стали. Как, да. Сколько вы принимаете терапии в день? Сколько дней я не считаю, но уже почти Ну уже 9. дней 10 принимаете, да? Не. Неделя. Без... Да? Ну как недели, по да. ощущениям? Есть какие-то изменения у вас? Появился ну, аппетит, тошнота аппер... пропала. Вес э -э начали набирать. Вес начал набирать, тошноты -то нету. Тошноты -то нету. Ну то есть состояние улучшилось после приема терапии? А, поначалу дни дня, но сейчас уже чувствую, что почетушек чуть лучше. Ну, цвет да. лица поменялся, я вижу. Серьезно? Да, да, цвет лица поменялся. Нароже. Был такой бледный, знаешь, а сейчас такой нормальный уже более-менее. Что вы хотите сказать по Ире Бабуру? Какие у вас отношения вообще? Вот такие отношения. Ну какие у вас отношения? Вы как вы будете расписываться, свадьба или какие-то у вас, ну, или вы просто гатите бабура, или ну, вы просто ясно несите людям, чтобы, чтобы ясность была. Ну, что, ради... вы, что вы снимаетесь? Вы просто объясните, чтобы ясность была, может подписчики интересуются, интересуется, что там это и все. Не, свадьба куда свадьба мне? У меня свадьба, то есть вы так гражданским браком. Гражданским браком. да. Что <соспорядок> вы можете сказать про Бабура? Она гатится порядочно? Нормально. Ну Но нормально это как? Ну ясно объясните. Нормально. Да? Да. Ну. И, и не разъебанный мешок. Да? <соспорядок> Нет. Нет, так она что? Она, мне кажется, что она девственница была перед вами. <соспорядок> девственница, да. Да. <соспорядок> Не, ну не детственницы, ну ничего. А ну пару раз там пробовал, да? Пару раз, да. Не считается. Я понял. Да, вот такие вот. А что вы скажете... По почему по испанец по превратился по в такую, такую годил гавку? А хуй его, да? Может, сучу не всплывала, блядь. Не всплывала, то есть в маске ходил, да? А как ни рано или поздно сущность человека всплывет. Месяц-два, может, Снова больше. Всем, да. Все равно потом всплывает. Все, да. спасибо вам за ответы. Пожалуйста.